В любое время и в любом месте играйте в самые популярные игровые автоматы в обновленном онлайн-казино «Вулкан». Букофра, Гараж, Crazy Monkey и многие другие. Теперь вам не нужно устанавливать дополнительные программы, чтобы начать играть. А общая сумма джекпотов в онлайн-казино «Вулкан» превысила $3,5 миллиона. Играй и выигрывай в онлайн-казино «Вулкан». Ну, добрый вечер, здрасте. То есть, ой, блядь. Весело, блядь. Здоровочки. Приветики. А я тут вас жду, а вы меня ждете, а я вас еще больше жду. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Началось. Все. Понесло. Да, опять начинается. Опять начинается. Я не опять рыжая, я белая. Ну, блядь, просто, короче, экран такой противный. И я не заболела, вы чё? Вы чё, нет, вы гоните просто. Я нюхнула какой-то пыли со своей кровати. И чихнула. Вот. Кто бухой? Ну вот покажи мне бухого человека. Ну, блядь. Ну вот нахера только базарит? Ну, посмотри, блядь. Кто бухой? Я себе лежу у себя дома, нормально все. Афоня 95 мне пишет, теряйся. Вот ублюдок. Что за сходка? И я, короче, не знаю, я не придумала. Ой, как я познакомилась с Лешей. Каким Лешей? Я не знаю никаких Леш, кроме Вписочкина. Я не понимаю, когда в стриме пишут мне, а когда пишут не мне. Это, блядь, что-то непонятно вообще как-то. Ой, все, я потухла. У тебя скоро день рождения. Ура. У меня день рождения завтра, послезавтра. Вот, да, послезавтра у меня днюха. Нет, и не с 284-го заебали уже я. С 300 какой-то. Не скажу с какой. Гадайте. Ну, 303 там, недалеко. Блять, нахер я палюсь. Нет, не 303. Тана, смотри. Заебали. Здорово из Киева, прямо с кровати. Привет из жопы мира, тебе привет тоже из Киева. У меня сегодня ДР, боже, короче, ну поздравляю тебя, тебе, короче, всего самого лучшего, все дела. Марина 1193. Нет, я просто хочу спать, и меня сегодня вечером вывел какой-то штрих, который мне писал какую-то дичь, а потом позвал меня в скайп, а потом написал моей подруге, сказал, что завтра приедет к ней и даст ей в нос. И я вообще разозлилась. Ну вот. И жду сейчас этого ублюдка. Он мне должен позвонить. Ублюдок. Так, а что у нас тут по... Ага, интересненько. И что дальше? Кто меня хочет вернуть? Блядь, вы что, издеваетесь? Кому я нужна? Никому я не нужна. А ты, я шучу. Так, а что сделали Алене? Алене, короче, еще ничего не сделали и ничего не сделают. Обещаю. Обещаю. Наталья, Алене никогда ничего не сделают. Эй, я не знаю, короче, что делать, ребята. Тут так скучно. Я жду некоторого человека по имени Анатолий, который завтра приезжает ко мне из Днепропетровска. Боже! Так что завтра будет стрим с Аленой и с Анатолием. Да. Да, Мира, чтоб ты понимал. Нет, я не живу в синем доме на перекрестке, но ёб твою мать, я живу в подвале. Меня никто не найдет. Что за Анатолий? Вы все завтра увидите. Очень классный мальчик, очень классный. Этот, ну, короче, просто нормальный мальчик. Чё не чихаю? Зашла только ради того, чтобы посмотреть, как ты чихаешь. Да, блядь, что-то, короче, не знаю.
Я сейчас вообще спать пойду, я завтра вставать. Блин, во сколько мне завтра вставать? Мне завтра вставать в 8 и идти к Ковалевой домой. Ё-моё, что за днище? Ребята, вы меня простите, короче, что я так редко захожу. Ну как редко, утром и в обед. 2 трансухи и вечерочком. Еще одна и ночью. И, короче, я вообще всегда с вами в трансляциях. Вот. Это и так много, ну ты гонишь. Мне, кстати, нравится твой пирсинг. Мира, ты там сильно угасился, что ли? Бедняжечка. Ладно, Мира, все, иди отдыхай, я тебя прошу, я сейчас тоже спать пойду. Это очень много транс для нас, Рио. Что, внутри, что ли? Мне просто доставляет делать трансухи. Что, в натуре много трансух? Тогда я, короче, буду делать одну в день. Отвечаю, одну в день. Так, и что дальше делать? Окей, я не знаю. Насчет фанки я еще сегодня-завтра додумаю. Блин, это просто очень все сложно решить. Когда я организовывала прошлый фан, у меня было для вас какое-то небольшое приключение, короче. Ну, типа, блин, это уже что-то должно быть другое. Все, я полетела спать, ребята. Думаю, всем спокойной ночи.